Машина сломалась, да? Да, не заводится. Вот так вот сделаем. Ой, спасибо. Может, у вас бензин закончился? Издеваетесь? Нет, конечно. Там что-то стучит, кажется. Послушайте. Вроде бы ничего не стучит. Там что-то болтается, какие-то провода. Ой, тут, наверное, это лишнее. О, на место поставим, ничего не болтается. А, кстати, почему вы тут По остановились? женским делам надо. У вас, кажется, машина на скорости стоит. Да? Ой, завелась. Счастливого пути! Спасибо.